Осенью большинство птиц покидают наши края и улетают зимовать на юг. Есть, конечно, и те, которые остаются с наступлением холодов. Природа замирает там, где прежде было слышно веселое пение птиц. Становится тихо. Стрижи, соловьи, ласточки улетают зимовать на юг. Другие виды птиц, несмотря на холода, остаются в родных краях. Они не впадают в спячку, как некоторые млекопитающие, а бодрствуют всю зиму и ведут активный образ жизни. Как же они справляются с нелегкими погодными условиями в зимний период? Птицы, будучи теплокровными животными, за счет подвижности своих перьев способны поддерживать постоянную температуру тела плюс 42 градуса. Они имеют своего рода шубу из пуха и перьев, между которыми находится воздух. А воздух – прекрасный теплоизолятор. Сжимая или распушив перья, птицы уменьшают или увеличивают слой воздуха вокруг своего оперения. Птицы тщательно следят за состоянием своего оперения, не допуская его засаливая, очищая клювом всякий жир. Жир на перьях – это недопустимо для птицы. Если зимой достаточно корма, то нагрев тела до 42 градусов и воздушно-пуховая шуба обеспечивает нормальный тепловой режим. Однако в сильные морозы бывает птицы замерзают. Неверно думать, что у птиц совсем не мерзнут лапки. Видели ли вы, как птица то одну, то другую поджимает? Это она их теплые перья согревает. Как мы, если зимой без варежек, то одну, то другую прячем в карман. Более того, птицы могут заряжаться солнечной энергией. Это возможно благодаря наличию более темных участков основания оперения, которые ловят солнечные лучи и согревают птиц. Также в холодные ночи птицы могут самостоятельно понижать температуру своего тела. Они впадают в состояние оцепенения, которое замедляет обмен веществ, а вместе с ним и потребление энергии. Таким образом, получается, что благодаря своему оперению и высокой температуре тела птицы способны зимовать. А чтобы им было легче зимовать, мы должны их подкармливать.